Привет, друзья! Начинаю новый влог. Наши выходные проходят под просмотром лайк Насти, Евы, всего такого. Сейчас у нас уже вечер, уже 6 часов почти вечера. И вот так вот лежим, валяемся. Проходят монотонно наши выходные. Этот влог будет смесью нескольких дней, что-то такое сумбурно связанное. Собрала из того, что было, как говорится. Из-за ковида мы долго вышли из Ютуба, надолго. Потерялись, скажем так. Эта болезнь меня выбила из колеи. Все было не до съемок, не до телефона, вообще ни до чего, честно вам сказать. Ничего не хотелось. Хотелось просто прийти в норму. Я начала болеть где-то летом, в конце августа. Длилось это около месяца. Я вроде перенесла относительно легко. У меня не было ужасной пневмонии, но последствия дают о себе знать. Начала болеть все, что до этого даже не думала болеть. Начали выпадать волосы. Я потихоньку пытаюсь прийти в норму. Снимать про рецепты я вообще молчу. Быстренько что-то легкое готовлю. И все, вообще нет желания подолгу стоять возле горячей плиты. В общем, влог собран из того, что получилось заснять. Надеюсь, вам будет интересно смотреть. Друзья, сегодня у нас четверг, 1 декабря. И смотрите, что мама сделала. Она хочет приготовить, в ресторанах его у нас называют курский суп, бобовый суп. И замочила кукурузу. Она сушеная, она очень твердая. Если ее пытаться также сварить, она будет вариться очень-очень долго. И мама ее почти за сутки, получается, замочила. Следом уже отправили пшено. Кукуруза варилась очень долго, большую часть дня. Несмотря на то, что мы ее замачивали, уже следом отправили пшено и черную фасоль. Также сейчас промоем, отправим и чуть другой вид фасоли. И вот такую вот фасоль мы следом отправим. Мы ее не замачивали, просто помоем и закинем следом. Также вслед за фасолями мы отправляем большой кусок такого сушеной кости. Там чуть-чуть только мяса, он придаст очень такой пикантный вкус. Черную фасоль и пшено мы покупаем на рынке на развес, а вот эту фасоль покупали в обычном гастрономе. И вот этот пакет, наверное, 800 граммов весит, стоит 180 рублей. Кастрюля большая, объемы большие. Мы готовим много с целью еще и раздать между соседями, родственникам. Вот, поэтому готовится много. Кастрюля 25-литровая, вроде как мама говорит. Также папа решил приготовить отвар. Это пыльца сосновая. Он ее измельчает. Так вот она выглядит. Он сам собирал в лес, ходил, сушил. Этот отвар прекрасно помогает в муколативных целях. То есть отхаркивать, да, легкие, бронхи. Все прекрасно очищает. Их нужно вот так ломать руками, измельчить. Также папа туда добавил мать и мачеху листьям. Эти, правда, аптечные. Необходимо залить водой, довести до хорошего кипения и укутать. После ежедневно по 30-40 мл принимать утром и вечером за полчаса до еды.
Прием закончился, снимать не стала, поскольку надо раздеваться до нижнего белья, а такое в YouTube выкладывать, как вы сами понимаете, я не стану. После остеопата такое ощущение, как бы вам это сказать, разбитое, но обновленное. Дышать становится легче, голова как будто разгружается. Если кто-то еще думает, сходить или нет, я советую однозначно пройти курс и обновиться. Остеопат, к которому я хожу, она принимает в Каспийске, в центре Весна, рядом с городской поликлиникой и автостанцией. Ее кабинет располагается на 5-м этаже. Ну, а внизу стандартные торговые точки, как и во многих центрах. Девочки, сегодня 23 декабря. Приехали в город. У меня был прием у остеопата, поэтому и тут после приема решили пойти на площадь. Девочка захотела увидеть елку. Кстати, здесь тоже их продают. Есть сосна. Обычная мы всегда такую покупали. А есть тут и чуть другая. Не знаю, ель она называется или как. Вот так. Полосы обновили. Что отсюда будет ездить, не знаю. Такая вот у елочка в Каспийске. Наверное, ночью еще и гирлянды светятся. Оказывается, мы попались в момент, когда ее наряжают. Раньше бывали большие, разноцветные, большие такие шары. А в этом году еще и звездочки. Или только звездочки, не знаю. Вон, мужчина расплетает гирлянды. Дело не из легких, как мы знаем. И вот такая вот искусственная елочка. Симпатичные звездочки. Я, говорит, как ты снимаю. После приема остеопата и сделания всех своих дел, которые мы планировали, едем обратно в село. И дворники у мужа не очень хорошо работали. Он решил помыть лобовое стекло, ну и затянуло. Решил в итоге помыть всю машину. Видимо, такая мойка, где это все нужно делать самому. Сижу, жду, пока закончится процесс. И дальше поедем в село. Наконец-то снег дошел и до нас. На полу, правда, не очень много. Вот, почти такой лежит. Но, по крайней мере, какой-то признак зимы есть. Кстати, нам новые столбы ставят для света. Будет дополнительный уличный свет. На нашей улице сделали заборы. Это школа. И чтобы дети, где попало, не выбегали. И рядом с нашим домом тоже вот так забор, прям до магазина. И возле нас тоже новый фонарь. Наверное, будет дома светить по ночам. И там 2 фонаря. Наконец-то снежок. Смотрели на москвичей и завидовали. Кстати, моя черненькая кися побежала. Такая вот ночная улица. Ну и на следующий день тоненький слой. Вот такой вот лес.
красивый. Девочки, у сельчанина купила 2 курицы. Килограмм стоил 190 рублей. В общем, они обе мне обошлись в 1380, по-моему. Да. Килограмм 190, а в общем 1380 рублей. Они довольно-таки крупные. Будем теперь их разделывать. Делю курицу на вот такие части, крылышки и вот эти ножки, половину этих ножек и чуть-чуть мякоти для жарки. Вот эти горлышки и часть грудинки для супа, это тоже для супа. Вот такую же часть грудинки с этой курицы тоже оставлю для супа. И эти крылышки почищу, порежу, добавлю этим, которые надо жарить. И филе нарезаю на мелкие кубики. Для чуду или подливки. Прекрасно для даргинского чуду тоже подходит. И часть ножек и мякоти оставляю для соуса. И пишу, чтобы знать. Также напишу пакет, который отделила для жарки. Чтобы потом не копаться и не искать. Кстати, у нас тут очень вкусные пустышки с темной мукой, не высший сорт. И чуть-чуть пирожочки тоже так же. Процесс продолжается. Еще параллельно слушаю криминальные истории. Люблю криминальные истории. И, кстати, в последнее время я подсела на них, пока я делаю уборку, пока я занимаюсь вот такими вот делами. Всякими бытовыми, у меня на фоне играет вот так вот криминальные истории. В общем, вот столько вот у меня получилось. 2 пакета для соуса, 2 пакета для обычного супа. Естественно, по мере готовки, в зависимости от количества людей, которые будут есть эту еду, я могу и разделить, да, эти пакеты на 2 части, на 3 части. Скорее на 2, на 3 вряд ли. И получилось 4 пакета. Каждую грудинку нарезала и расфасовала. Они вот такими кубиками нарезаны. Из них либо булгур я готовлю вот с такими грудинками, либо даргинское чудо с картошкой. В общем, как-то вот так вот. И теперь взяла средство для посуды. И натираю, начищаю эту клеенку от крови, от всех этих отходов. Давайте сначала посмотрим, что у тебя в киндере попалось. Ой, поломался. Здесь девочки передали подарок из садика. На утренник она не сходила, она у нас чуть приболела. Вернее, она с ноября месяца уже запарила болеть. По 4-му кругу уже, но это уже другая история. В данный момент они со старшей девочкой разбирают ее подарок из садика. Ну, как всегда, сладости, хорошо, хоть фрукты есть. Хотя ей мандаринки тоже нежелательно, орехи. Сказали от аллергенных продуктов ограничить. Но детям это не объяснишь. Новый год, праздник, все радуются, и они тоже радуются. А это уже подарки с работы мужа. Всем 3 детям. Вот такие вот сумочки. Можно даже, кто маленькие дети в садик ходят, засунуть в них памперсы, сменную форму и в виде рюкзака нести в садик. Или там, я не знаю, на гимнастику, куда вот там дополнительно ваши дети ходят. Прекрасные рюкзачки. Наполнение тоже неплохое. Тоже опять-таки куча конфет, сладостей. Ну, до конца праздников придется смириться, а потом будет строгий карантин с моей стороны и изоляция от сладостей и аллергенов. Вот такое вот.
Этот кися наш приемыш, его кто-то нам подкинул. Ему уже больше года, и весь этот год у него болят глаза. И у него сопли. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если кто знает, чем можно кошек лечить. Глазки и сопли. Буду вам очень-очень благодарна. Друзья, влог «Сборная солянка» закончен на этом. Постараюсь снимать почаще. Спасибо, что вы остаетесь со мной. Всем счастливо. Пока-пока. До новых встреч.